Что у нас на картинке? Снежинки, солнце, елочный розовый шар, снегири на ветвях, на тропинке. Это зимний пейзаж и январь. Вот сквозь снег тянет пальчики травка, строгнул лес после зимнего сна, улыбается солнышко ярко. Это значит, ребята, весна. Весной обязательно лето, трели птиц и цветов будет звон. Все живет и поет, все согрето летних дней золотистым лучом. Но вот дождик пошел, входит осень, листья падают, с неба поток. У зимы шапку белую просит, жёлтый маленький грустный листок. Где у сказки конец, где начало? Знает только природа одна. В окошко к нам вновь постучала белоснежная фея зима.